Вчера дул какой-то бешеный ветер, что даже упала сосна, ее вырвало просто с корнем. Хорошо, что вчера еще здесь машину не припарковал. Вот. Но бесплатные дровишки, это, конечно, всегда хорошо. Но еще прикол вам покажу. Кабель у меня висел, который соединяет летнюю кухню и питается от щитка на вагоне. Я сначала подумал, ну все, кабелю хана, все порвало, проверил, нет, электричество работает. Подошел сюда и сделал вывод. Прикиньте, какие у меня суровые электрики работу делали. Что кабель выдержал, скрутки все выдержали там и там. Ничего не порвалось, электричество работает. А профильная труба 50 на 50, которая приварена к вагону, согнулась просто. Вот, посмотрите, видите, она согнута просто вообще. Вот такие у нас электрики, ребят. Прикольно, да? Ну что, будем распиловывать, кабель заново натягивать. А что делать? Такова жизнь в лесу.